Я думаю, просто э, про себя, если два слова сказать, я просто активный, не безразличный человек к развитию города, к развитию нашего э, будущего, потому что наше подрастающее поколение, ну я тоже подрастающий, я не такой уже там сильный пожилой. Самый сказать, молодой да, депутат. Да, молодой. Ну, глядя на вас, видно, что все-таки мы э, и наша позиция, и городская, что направлено на правильное русло, мы поддерживаем таких людей, как вы, активных, молодых, перспективных, целеустремленных. И, э, конечно же, хочется поздравить вас с этим мероприятием, с этим очередным конкурсом, который уже подошел к концу, вот, и образовались определенные победители. Я думаю, талантливые люди однозначно, поскольку победи в этом конкурсе, это уже какая-то цель, это какая-то, вы представили перед собой планку, которую вы уже достигли, одну из немногих. И э, хотелось бы все-таки поддержать от себя лично и от нашего депутатского корпуса, и в рамках социальных инициатив президента, который сейчас активно проводит эту политику, э, Поддержать таких людей, как вы, даже вот недавно, буквально, ну, не совсем недавно, президентом Виктором Януковичем было предоставлено поручение и о поддержке талантливых. Детей, ну это школьный возраст, студентов. И э, как-то отметить этих талантливых э, людей, то есть при поступлении даже на 2014 год как бы разрабатывается такая программа о поддержке, о дополнительных баллах. Тем людям, которые проводят активное участие в различных мероприятиях, победители Шесть. различных э, премий, э, конкурсов, олимпиад, лауреаты э, с различных премий. Я думаю, это очень правильно, поскольку таких людей надо отмечать. Потому что вы выражаетесь явно видно с э, общей массы людей, и такие люди, как вы нам нужны. И не только в городе и в области и в центральных аппаратах нашей власти, поскольку вы видите перед собой цель, вы пытаетесь ее достичь, вы неординарно смотрите на все решения, поскольку вы победили, я думаю, это лучшая работа, да, поэтому я думаю, мы с вами будем еще долго сотрудничать, поддерживать друг друга и достигнем определенного успеха. Поэтому еще раз поздравляю. Очень приятно, что я так поучаствовал в этом мероприятии, что я увидел ваши лица. Тоже довольны. Думаю, мы еще не раз о вас услышим, увидим не только в рамках, например, там, этого конкурса, а возможно, еще там более уже обширные какие-то мероприятия проведем.